В самом деле Украина и Киевская Русь это гораздо больше, чем нам пытается рассказать некоторые существующие проукраинские правильные деятели переписывания истории. Для меня Украина это фактически есть Русь, Киевская Русь. Мы с вами дискутировали, что Украина, на мой взгляд, совершает огромнейшую ошибку, отказываясь от прошлого наследия Советского Союза, от того, что является базовой ценностью для Украины. Зачем мы отдали Великую Отечественную войну России? На мой взгляд, ошибка. Почему мы не говорим о русском языке как важной части сообщества украинского, граждан Украины. То есть мы всегда почему-то бегаем крайностями. То есть ощущение, что существующей нынешней там, политической элите выгодно переложить вину за свои ошибки, за свое Неспособность найти внешних врагов. Если ты говоришь на русском, ты условно говоря, ты плохой украинец или ты не украинец. Если ты говоришь что-то, говоря там о коррупции, говоря о том, что власть не справляется, если ты, не дай бог, имел какое-то отношение э, к русским, к русскому языку, к русскому бизнесу, ты враг народа, ты э, фактически. То есть образ врага, который сейчас культивируется, ну, он точно не про, не про созидание. То есть за пять лет мы совершенно четко видим, какой страна стала хороший, плохой, она стабильна. Границы стабильны, экономика растет, все как бы хорошо. А хорошо ли на самом деле? Об этом скажет народ на, на, на участках на избирательных. И то противостояние националистов, противостояние общества, вот эта расколотость украинского общества вокруг там, армии, веры и мовы, это в том числе следствие этой стабильности. А какой будет нестабильность, но об этом, наверное, знают. А знаю. вы считаете, что общество расколото вокруг этого лозунга? Разве? Да, Евгений Алексеевич, я думаю, что общество вокруг этого лозунга расколото. Мало того, что это эти и лозунги они на самом деле достаточно архаичны и говорят об архаичной державе, которую строит сейчас Петр Алексеевич. Они не говорят о будущем. Послевоенный мир создал нынешнюю Украину. Угу. Так давайте говорить о том, что у нас Украина разная, Украина из разных частей, Украина такая, Украина всякая. Україна має різне культурне коди, імечає різну історичну пам'ять, має різні мови. Ми об этом не говоримо: ми створимо мононацію. Українська власть створює мононацію. Дивіться, коли росіяни хочуть внести розкол в українське суспільство, вони кажуть про мову, про віру. Те ж саме робить зараз українська влада. Ті ж самі меседжі. Тобто, ми зараз ділимо країну по мові та по вірі. Зараз українська влада вона створює такий собі аналог Російської Федерації в мініатюрі. Тобто Ми хочемо зробити державну церкву, ми хочемо зробити державну мову, тобто ми відтворюємо державу. От державу, якось 19-20 сторіччя. А держави 21 сторіччя це не про мову віру церкву. Якщо б Україна була государством, которое б заявила права, причому не двусмысленно заявила права, а зробила б ряд действий, показав своє. очень важное слово «интеллектуальное лидерство» в русскоязычном сегменте, показало, что здесь находится основа, ну уж извините, российского мира или русского мира, только русского не российского, не московицкого мира, а славянского мира, мы прародители всего этого. Я думаю, что тогда у России было бы крайне мало шансов, или бы у того славянского меньшинства Российской Федерации осознавать себя московским хазарским княжеством или царством. И пуня в это, то есть мы сейчас потеряли эти пять лет, ну я откровенно говорю, п -п потеряли эти пять лет в праве возглавить русский мир.